Вот и метель наша. Так, тут есть даже рыба. Так, кого выберем? Я хочу выбрать чувного доктора. И как же мне надоели Адель. эти постоянные переезды. Не уходи, не гуляй, говорили мне родители. Так, окей, помолчи пока. Вы что, издеваетесь? Спасибо. Решайтесь. Так, помолчи, Иван. Куда мы нашли вообще запору? Отлично. Тише, тише, не бойся. Как он? Я пришел помочь тебе. Черт. Ой, боже. Что за шум? Что за шум? Что за шум? Где-нибудь спрятаться. Как тут за шум? Попробуй за дверью. Все приплю. Раз, два, Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Не, никто не был. Видимо, показалось. Показалось, не показалось, не тебе точно. Так. Сейчас подумаем, где с вами как. Как найти ключ от... Так, слушайте. Это ключ там. Во, ищи ключ. Это самое хорошее. Детка, я тебе не нужна. Окей. Откуда этот шум? Ну что? Ну что, время пришло попасть Пришло с время этим. покончить с С этим. этим. Давай топай. Не надо, пожалуйста. О, Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! на. Ой, Элли, Элли! Элли бедная. Адель. Ща очухается. Ах ты тварь! А ну стоять! Попался! Попался я. Нет, ну молодец. Я молодец. Я их обеих задушил. Не забудь оставить отзыв Д. Какой ДД? У меня сегодня не дыры. Моей сестры будут дыры. Да, дыры. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Заметить интересно. Что за шум? Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Нам пипец. Так, погоди-ка.
Что-то здесь не так. Что здесь не так? Кто открыл решетку? И мне с Кубой Ранауэй попался. Не вздумай больше играть со мной. Попался! А как она... Да это же я сделал. Попался. Попался! Так папа говорил с Кубой. Ну, сейчас люблю. Сейчас попью. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь. Да. Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. А ты не попробуешь заткнуться? Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что ты здесь? Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Я не знаю, что за... Ну что, время покончить с этим. Пришло время покончить с этим. Он в капкан. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! Ах ты тварь! Кто? А ну стоять! Попался! На. Да. Окей, заново. Сейчас мы попробуем спрятаться. Спасибо, что играете в нашу игру. Надо еще сказать мне спасибо, что я играю в Скубо еще. Так, Аделия, помолчи там. Тише, тише, не бойся. Черт. Откуда этот шум? Двери